первый пошел. Рыбы в 2 раза больше, чем риса. Посмотрите, вот рис, а вот рыба. У него вообще вот хвост просто рыбы. Мы когда приехали после Японии, поняли, что невкусные у нас суши и роллы в Москве. Я буду 2-ю бутылку пива. Прям сладенький такой, да. Мисо-суп — это всегда что-то на богатом. Ой, они нам просто все выносят. О, это мы любим. Отжимайся, сюё. Бай-бай. Мы наелись. Ну что, я ставлю этому заведению 10 из 10. Если мы завтра не отравимся, ребят, приходите обязательно. Рыбки и правда дают качество. Макс? 러시아 모스크바에 사는 나타샤와 막심 커플은 원래 계획에도 없던 여행을 떠났습니다. 일주일 전 다게스탄에서 돌아왔지만 제대로 쉬지도 못한 채 바로 다시 짐을 싸들었다는 이 커플. 이번 여행지는 다름 아닌 대한민국이었는데요. 사실 이들은 한국에 대해 이렇다 할 기대조차 없었다고 합니다. 우리는 한국에 대해 딱히 아는 것도 없고 기대도 별로 없어요. 그런데 기대가 없을수록 오히려 더 좋아진다고 하더라고요 라며 담담하게 여행을 시작한 나타샤. 제주에서 나흘, 서울에서 엿새를 보내겠다는 이 커플의 발걸음을 따라가 보겠습니다. 제주공항에 도착한 두 사람이 가장 먼저 향한 곳은 렌터카 업체였습니다. 그런데 주차장에 도착한 나타샤와 막심은 곧바로 눈을 의심하고 마는데요. 셀 수도 없이 많은 차량들이 한 대도 빠짐없이 반짝반짝하게 세차되어 있었던 것은 물론 심지어 문이 잠겨있지도 않았던 것입니다. 차 번호로 우리 차를 찾았는데 그냥 문이 열려 있어요. 이렇게 그냥 타면 되는 거예요? 라며 당황한 나타샤. 러시아에서는 렌터카를 받으러 가면 직원이 일일이 차량 상태를 확인시켜주고 열쇠를 건네주는 것이 당연한데 Максим, ты как? Она идеальная вообще. Такое я люблю, она просто чистейшая. Что, мы погнали путешествовать? 한국에서는 아예 열쇠조차 필요 없이 스마트키로 문이 열려있는 차를 그대로 타면 그만이었던 것이죠. 도난에 대한 걱정이라고는 전혀 없는 한국의 이 익숙한 풍경이 두 사람에게는 첫날부터 신선한 충격으로 다가온 셈입니다. 숙소로 향하기 전 아침 식사를 챙기던 두 사람은 이번엔 환전 문제로 골머리를 앓고 있었습니다. 그런데 막심이 찾아낸 것은 바로 현금을 넣으면 곧바로 원화로 환전해 카드에 충전까지 해주는 무인 환전기 W 패스였는데요. Как Максим меняет деньги. Он нашел такую штуку, называется Pass. Да, вот такая вот карточка. Как банковская Вот. обычно. То есть, если у вас тоже с этим проблемы, нету карточек MasterCard, то вот такой автомат вообще спасает, капец. Ну, то есть, вы кладете наличку, он вам их сразу обменивает на воны, да, воны же? Да, на боны. На воны и сразу зачисляет на карточку. И все, и мы оплачиваем, ходим Закидываем везде сразу вот этой доллары. карточкой. Курс чуть лучше вот в этих автоматах. Только он 이 카드 하나만 있으면 여기저기 다 결제가 돼요. 현금 넣으면 바로 원으로 바꿔서 카드에 채워주는 거예요. 진짜 살렸어요 라며 감탄하는 막심. 마스터카드조차 제대로 통하지 않아 애를 먹었던 이전 여행들과 달리 한국에서는 기계 하나로 환전부터 결제까지 전부 해결됐던 것이죠. 환전 걱정을 던 두 사람은 곧바로 제주 시내를 걷기 시작합니다. 걷는 내내 나타샤는 입을 다물지 못하는데요. 특히 자신의 키가 147cm로 작은 편임에도 불구하고 거리에서 전혀 위축감이 들지 않는다며 신기해합니다. Приехали сюда ровно к 10 утра, и мы самые первые отпетые мошенники, которые, которые так ждали этого момента. Мы случайно наткнулись на первую попавшуюся экспозицию. Мы потихоньку начинаем исследовать здесь все. Кругом очень красивая, классная территория, вся такая облагороженная. Посмотрите, везде что-то посажено, какая-то красивая трава, везде статуэтки, вот эти вот музыка приятно играет на фоне. Короче, сделано очень классно. Такая женщина тут гигантская. Типа она нападает на него, а он не хочет. Мне кажется, что она просто стоит, а он решил ее подглядеть. Отражается в этой зеркальной штучке. Постарайся получше. Почему? Наоборот, она медленно же, нет? Почему-то они рисуют вот таких бабушек мужиков, уже, да, худых мужчин и взрослых таких тетенек. Чисто они переглядываются. Пёс. Пес переглядывается вот тут вот. Пуля Путина. Ну вообще. Мы тут просто одни, никого нет, вообще просто тишина, птички. пустота. Везде играет такая музыка, которая подготавливает тебя к жизни. Вот. 이 편안한 거리를 지나 두 사람이 다음으로 찾은 곳은 알파카 목장이었습니다. 당근을 손에 쥔 채 알파카들에게 다가간 나타샤와 막심은 순식간에 동심으로 돌아간 표정을 짓습니다.
Он цепанул. Хитрожопый. Вот так они гуляют, гуляют по территории. Здесь еще малыш ходит, смотрит. Кожаные, красивые. Здесь люди, получается, с ними фотографируются. Затронь барашка, насколько он маленький. Да вот он. Он вообще малыш, просто Он, пусечка. наверное, вообще ничего не весит. Пусечка какой. 털이 진짜 너무 부드러워요. 이렇게 작은 아기 알파카는 처음 봐요라며 한박웃음을 짓는 나타샤. 넓게 조성된 목장을 자유롭게 거니는 알파카들의 모습에 두 사람은 한참을 떠나지 못했습니다. 이어서 도착한 곳은 초록빛 다원이 펼쳐진 티카페. 자리에 앉은 두 사람 앞에 버섯이 올라간 미소된장국과 계란찜, 흑임자를 곁들인 요리가 차례로 놓입니다. 한 입 맛본 나타샤는 놀란 표정을 감추지 못하며 이거 10점 만점에 10점이에요. Деня. Тут чуть подальше, тут уже народу меньше. Посмотрите, какие решения. Можно просто разглядывать каждый сантиметр. И там, вдалеке, не знаю, видно вам или нет, чайные плантации. Максим выцепил такой локейшн Я? просто. Смотрите, с каким видом мы сидим. И нет, это не фотошоп. Итак, здесь у нас мисо-суп. О, с грибочками, смотрите, с грибочками. А может, Фудблогер Наташа. а может быть, это не мисо-суп? Попробуем. 10 из 10. Давай. Это омлет, мне кажется, с зеленью. Мне кажется, это сыр. Тоже 10 из 10. Никогда такой не ел. Не знаю, как это надо есть. Рис, водоросли, А, рис вода? грибы как будто бы. Следующий пошел зеленый. Булгур с мятой. Креветка в кляре. А еще с зеленым каким-то луком. Все очень вкусно, берите. 이런 건 처음 먹어봐요라고 외쳤는데요. 창밖으로 펼쳐진 초록빛 다원을 배경으로 정갈하게 차려진 한상은 그야말로 사진이 아니라 실제 풍경이라는 사실이 믿기지 않을 정도였습니다. 제주 여행의 하이라이트는 이른 아침부터 시작됐습니다. 30분 가까이 땀을 흘리며 오른 분화구 정상에서 나타샤는 한동안 말을 잇지 못합니다. 여기 오면 모든 걱정이 다 사라지는 것 같아요. 그냥 저 멀리 수평선만 바라보게 돼요 라며 눈앞의 풍경에 압도된 듯한 모습을 보이는데요. 막심 역시 이곳에 오르고 나서 모든 근심을 다 잊었다고 고백합니다. 화산이 마지막으로 폭발한 게 25,000년 전이라는 설명을 들은 두 사람은 지금 자신들이 밟고 있는 땅 자체가 살아있는 자연사 박물관이라는 사실에 새삼 놀라워했습니다. Локация называется Jeju Folk Village. Мы, когда ехали на Чеджу, прочитали про этих черных свиней. Вот здесь наглядно показано. Раньше, получается, эти черные свиньи, они ели какашки людей. Раньше их так кормили, сейчас уже их так не кормят, но сейчас этих черных свиней на Чеджу едят, и очень много заведений именно с черными свиньями. Вот прямо видно, что мальчик сидит, какает, а эти уже радостные бегут туда быстрее. Здесь говорят, что прямо сидят жители в некоторых местах и прямо производят что-то своими руками, а затем продают это прямо тут же. Как детально все сделано, просто молодец. А, вот он что рисует. Вот такую вот он вазу. Так, сейчас Максу предскажут что-то там. А, по линиям он что-то... Если что-то смерть нагадает. Я не верю, но косарь закину, да? Добротный автомат-то какой-то, да? Так, Макс что-то засунул. Предсказание. Ну, давай, читай. Ё-моё. Все, официально мне погадали. Ну-ка покажи. Ну все на корейском. Дома переведем, ох, нагадаем. 분화구를 내려온 두 사람이 다음으로 향한 곳은 폭포였습니다. 예상보다 훨씬 웅장한 물줄기 앞에서 막심은 이건 왕자의 게임에 나오는 드래곤 스톤 같아요 라며 감탄사를 연발했는데요. 깎아지른 듯한 절벽과 시원하게 쏟아지는 폭포수 앞에서 두 사람은 한참 동안 셔터를 눌러댔습니다. 그렇게 제주에서의 마지막 밤, 나타샤는 이번 여행의 점수를 매겨달라는 질문에 망설임 없이 만점을 줍니다. 우리한테 일어난 모든 일이 10점 만점에 10점이었어요. 유일한 아쉬움은 좀 더 오래 머물고 싶다는 것 뿐이에요 라고 말하는데요. 특히 여행을 떠나기 전 주변에서 한국이 일본만큼 특별하지는 않을 거라는 이야기를 많이 들었다는 나타샤는 직접 와서 겪어보니 전혀 그렇지 않았다며 단호하게 반박합니다. 사람들도 친절하고 음식도 다양하고 맛있었어요. 물가도 일본보다 모스크바보다 훨씬 저렴했고요 라며 예상을 뒤엎는 만족감을 드러냈습니다. И если нам понравится, то мы вернемся сюда отдохнуть. Получается, на острове Чеджу есть главные 3 достопримечательности. Первое — это мандарины. Везде они вообще по всему острову. Второе — это хюне. Женщина море, сейчас я про нее вам расскажу. И третье — это харбан. Надеюсь, я правильно произношу. Во всех сувенирных магазинах везде вот эти 3 главных
символа острова. Это, получается, женщины моря. Добытчицами. В семье, да. Да. Они ныряли на глубину без аквалангов и добывали всяких морских Да, гадов. у них была вот такая штучка с собой, поплавок, Сети. сети, И они да. ловили всяких и гадов. они были главные кормилицы на своих острове Чеджу. 제주에서의 짧지만 강렬했던 나흘을 마친 두 사람은 곧바로 서울행 비행기에 몸을 실었습니다. 그리고 서울에 도착하자마자 또 다른 놀라움이 이들을 기다리고 있었는데요. понять, что здесь не нравится людям. Да, Потому много что же людей многие пишут. говорили, да, о том, что здесь не вау, здесь не классно. Такая вот образовалась очередь. Максим там где-то в толпе пытается выбить нам место. Чисто на входе решаешь, что будешь есть. Если не запишешь, что будешь есть, а нахер не пустят. Получается, вот эта острая штука. Если хочешь ее просто достань, Но, перемешай все и Перемешай. переложи сюда. Так. Кушай здесь. так. А потом сюда можно сделать водичку, вот эту. И потом уже будет типа супчик какой-то. Но вот это по вкусу очень вкусно. Это хоть и выглядит невкусно, но вроде тоже. Сегодня день удался, мы сыты. Теперь остается идти в отель, но мы вышли просто вот тут, прям рядом с нами. Везде что-то как-то красиво. Там вон парочка сидит, что-то кушает, какую-то клубничку. Здесь магазинчик. Тут вообще миленький маленький локация, там вино пьет. Хочется просто разглядывать каждый и заходить в каждый. Я же сказала, что меня отсюда будет не вывести. Ну вот примерно это я имела в виду. Как обычно, я хочу все просто. Мы из магазина в магазин. Сейчас опять купили. Посмотрите, я просто не знаю, как это можно просто пройти мимо. Букчон Ханок, надеюсь, правильно произнесла. Короче, гуляем по этой улице и видим, что у каждого заведения, ну, часто встречаются вот такие фотографии, получается. Ну, как мы понимаем, везде разные абсолютно. Прям владельцы. И они везде на своих заведениях есть вот такие фотки. Вот что еще мужчине надо для счастья? Только такой милый брелочек. Скорее. Зашли в магазин, чтобы прикупить маме у Максима сувениры. Она прям у нас конкретно написала актеров, которые ей нужны. Жестко, строго. Поэтому Максим маме выбирает. Так, что она там Ну, это показала? крутая штука, конечно. А куда мама ее повесит-то? Ну, дома повесит и все. Вот такую надо штуку ей какую-нибудь. Вот. О, Фоткай. подарок. Она сказала фри. Да? Да. Нифига. Я надеюсь, мама будет в восторге. 도심 한복판에서 점심을 해결하려던 두 사람은 창밖으로 펼쳐진 광경에 젓가락을 내려놓고 맙니다. 눈앞에 거대한 폭포와 산이 자리 잡고 있었기 때문인데요. 서울 한복판에 이런 산이 있을 줄은 몰랐어요. 폭포까지 있다니 이거 진짜 인공적으로 만든 거 맞아요? 라며 믿을 수 없다는 반응을 보인 나타샤. 마철루가 빼곡히 들어선 메가시티 한가운데에 이렇게 자연스러운 풍경을 조성해둔 모습에 두 사람은 도시와 자연이 공존하는 한국의 방식에 완전히 매료되고 말았습니다. 이어서 찾은 고궁에서는 또 다른 진풍경이 두 사람을 맞이합니다. 조용한 산책을 기대하고 갔지만 한복을 곱게 차려입은 사람들로 궁 전체가 가득 차 있었던 것인데요. 한복을 입으면 무료로 입장할 수 있다는 사실을 알게 된 두 사람은 전통 의상을 입은 채 사진을 찍는 방문객들의 모습에 눈을 떼지 못했습니다. Смотрите, какое заведение мы нашли. Тут, получается, шаржи рисуют. Сразу видно, как она рисует. Прямо выведен компьютер. Прикольно. Ну, где-то 1500 рублей, 1300 рублей стоит. 2000 рублей. Так прикольно вообще. А, еще сразу можно сделать из этого какое-то изделие. То есть вот выбираете, и вам сразу еще тут принесут. Ну, блин, выглядит вообще прикольно вот там. Вот так, ну мы сели. Пошел процесс. Шел 3-й час, как нас рисуют. Как думаешь, что там будет? Я думаю, что будет очень красиво. Ты сказал, что мне выделят. Тебе выделят лоб, и тебе выделят зубы. Вот такие губы будут у Максима, а у меня будут вот такие зубы. Да, круто, круто, круто. Very cool, very cool. Я просто в восторге. Вы смотрите, как красиво. Они такие милые. Она так улыбалась, вглядывалась в наши детали. Вы посмотрите, у Макса брекеты просто сердечками нарисованы. Макс, ну ты милашка, реально. Ну да, не, круто получилось. Круто вообще. Безумно нравится вот этот кадр. Просто посмотрите, это как эстетично, красиво и атмосферно. 서울 여행 중반 두 사람이 찾은 곳은
대형 쇼핑몰 안에 자리한 초대형 서점이었습니다. 쇼핑몰을 나서자마자 눈앞에 펼쳐진 압도적인 규모의 책장에 나타샤는 걸음을 멈추고 맙니다. 상상했던 것과는 완전히 다른 스케일이에요. 이런 곳이 쇼핑몰 안에 그냥 있다는 게 믿기지가 않아요라며 감탄하는 나타샤. 사진을 찍으러 온 것이지 책을 읽으러 온 건 아니라고 웃으며 말했지만 이 장소만큼은 10점 만점에 10점이라는 후한 평가를 남겼습니다. 다음날 아침 하늘에서는 굵은 빗줄기가 쏟아지고 있었습니다. 그런데도 두 사람은 미리 예약해둔 한복 촬영을 포기하지 않았는데요. 오늘 정말 예쁘게 나올 줄 알았는데 비가 이렇게 올 줄이야 라며 아쉬워하면서도 끝내 한복을 갖춰 입고 촬영에 나선 두 사람. Я так не думаю, конечно, у него какой стиль, мне интересно. У тебя какой стиль? Царский? Прикольные фотки так-то. Ну да, сейчас. Ну, качество вообще. У нас еще есть час на фотки свои, на контент. Мы пока снимаем, пошли обратно. Просто людей стало невозможно много. Просто тьма Да, людей, экскурсии туристов. Вот хорошо, что мы успели в 9 часов сходить на фотосессию. Если бы мы пришли час как в 11 или в 12, на нас еще все ходят, смотрят почему-то, что у нас какие-то костюмы царские с Максимом. Нас даже китайцы снимали на свои камеры. Как думаешь, зачем им это? Ну как, потом они в этом в своем 비에 젖은 머리카락까지도 웃음으로 승화시키며 궁 앞을 오가는 수많은 관광객들 사이에서 즐거운 시간을 보냈습니다. 서울에서의 마지막 밤을 앞두고 두 사람이 찾은 곳은 치킨과 맥주를 파는 술집이었습니다. 30분 가까이 줄을 서서 들어간 이곳에서 커다란 접시에 수북이 쌓인 치킨을 받아든 나타샤는 눈이 휘둥그레집니다. 이미 배가 터질 것 같은데 아직도 이만큼이나 남았어요. 이건 원래 한 명이나 두 명이 먹는 양이라는 데라며 압도적인 양의 놀라움을 감추지 못했는데요. 낯선 나라의 낯선 술집에서 각자 다른 언어로 떠드는 사람들 사이에 앉아있는 이 순간 자체가 너무 좋다는 나타샤의 말에서 두 사람이 한국 여행에 얼마나 푹 빠져 있었는지가 고스란히 느껴집니다. Следующий наш локейшн называется... Ну-ка, давайте посмотрим сверху. Опачки, ну даки. Мы, кстати, ради вот этого десерта пришли, надо его попробовать. Черное, внутри вроде матча. У них такие миленькие костюмчики в виде круассанчиков. Вот это восторг! Я же вам говорила, что из кафе в кафе мы передвигаемся. Вот примерно так и происходит. Мы поели буквально 1,5 часа назад. Сейчас опять пришли в кафе. Трэш. Внутри просто острая помадка. Реально? Где мы были? В какой стране нам тоже отказывали по российскому паспорту? В Куала-Лумпуре вроде было такое. В Куала-Лумпуре нам отказывали по российскому паспорту, и здесь то же самое. Впервые пришли в банк, значит, exchange. Она говорит, Russia, no. Идите куда-то в другое место. Я в ахуе. Что вы знаете о боли? Мы сегодня уезжаем, а у нас погода солнечная, небо ясное. Мы сегодня напоследок решили попробовать разные продукты необычные, по нашему мнению. А еще перед отъездом я вам сделаю распаковку того, что мы купили. Муж в мире. Так, мы сперли пока временный стол у 7-Eleven. Максим в шоке, но согласился. Начинаем наш обзор. Ну нигде такого нету, то есть уже сразу в пакетике сделан американо. Под этот пакетик он размера М. Посидим. Размера М. Сразу же идет стаканчик размера М со льдом. Лайк. То ли молоко, то ли напиток какой-то йогуртовый. Сейчас буду пробовать. Это вообще вкуснятина. Да? Это чудо молочное, да. М-м. Короче, Вот, это дошик, ну как выглядит. наш дошик, в принципе, ничем не отличается, просто он... Все, пробуй давай. Вот бульончик остренький вообще. Следующий у нас такая мороженка. Фу, Начинка с бобами. Ну дай попробуй-то. Я не дошла еще до бобов. Так, следующая у нас вот такая штука. А я буду вот эту штуку пробовать. 서울에서의 마지막 아침, 나타샤와 막심은 반년 전 다녀왔던 일본과 한국을 직접 비교하는 시간을 가졌습니다. 여러 항목 중에서도 두 사람이 가장 높은 점수를 준 부분은 다름 아닌 결제 시스템이었는데요. 일본에서는 항상 현금을 들고 다녀야 했는데
한국은 카드 하나로 어디서든 다 돼요. 이 점은 확실히 한국이 이겼어요. 라며 엄지를 치켜 세운 막심. 물가에 대해서도 제일 비싼 식당이 5,000루블 정도였는데 일본에서는 이보다 훨씬 더 많이 썼어요. 라며 한국이 훨씬 합리적이었다고 결론 내렸습니다. 반년 넘게 여러 나라를 여행하며 까다로워질 대로 까다로워진 이 커플의 눈에도 한국의 결제 시스템과 합리적인 물가는 흠잡을 데 없는 수준이었던 것이죠. 제주의 알파카 목장에서부터 서울 한복판의 상가 폭포까지 예상치 못했던 순간마다 두 사람은 걸음을 멈추고 카메라를 들었습니다. 큰 기대 없이 시작한 여행이었지만 열흘이라는 시간 동안 이 커플은 몇 번이고 눈을 의심하며 감탄사를 내뱉었는데요. 문이 열린 채로 놓인 자동차, 카드 한 장으로 해결되는 모든 결제, 도심 속에서 만나는 상가 폭포까지 우리에게는 너무나 당연한 이 풍경들이 낯선 여행자의 눈에는 이렇게나 특별하게 남는다는 사실이 새삼스럽게 느껴집니다.